Ну що, слава Україні! Шо ви там? Як ваші справи? Напишіть в коментарях. Може щось знаєте, таке цікаве, що може, може якусь новину, про яку я не знаю. От. Про що я хотів вам сьогодні розказати, показати про чемпіонів, сім'ю Кадиревів, які вічно з кимось там борються і десь там бігають, боксують, перемагають завжди. Вони не зазнають ніколи поразки, вони завжди одні перемоги. Спаринг-партнер главы Чечни очень любит жить, поэтому всегда красиво притворяется и проигрывает боссу. Страшно всем. Босс быстро напоминает, кто тут главный. Даже топовый профессиональный боец ММА Хамзат Чимаев включил свои лучшие актерские навыки, лишь бы показать Кадырова сильным и техничным. Для сравнения, посмотрите, как Чимаев спарингует по-настоящему. Но что случится, если кто-то решит не проиграть семье Кадырова? Именно это и произошло с парнем из Балкарии, Асланом Беттировым. Его просто не предупредили. У наследника нельзя выигрывать. Беттиров с первых секунд не только не поддавался, он даже не боксировал, а откровенно начал драться. В такого, работает Судья постоянно намекал молодому и горячему балкарцу, что пора сбавить обороты. Но до Беттирова никак не доходило, чего от него хотят. Когда он отправляет Кадырова младшего в на даун, судья начинает отсчет самому Балкарцу, а потом его команда и вовсе бросает белое полотенце, отдав победу Кадырову. Вы понимаете, с кем мы имеем справу? Какая их степень шизофрении и адекватности? Мне кажется, что пока мы их всех не поможем на нуль, как они выражаются, да, Балкар. Тому що Python це така серйозна програма, нічого не буде. Бо у них просто, ну, вони. Я не знаю, чи люди вони взагалі. Можливо, вони там десь, якісь гноми там десь викрапкалися з якоїсь гори й захотіли тут ладу, що ну, іноді, ну, іноді вже навіть не дивуєшся цьому всьому маразму, який відбувається у них там. Слава Україні!